Всем привет, дорогие друзья! Хочется сделать для вас технику, передать вам ее. Журавль пьет воду. Все из того же комплекса пестования жизни Зонгшинь. Становимся в нашу стойку. 45 градусов вовнутрь. Кому пока тяжело, делаем с подводящим 45 центр, 45 центр и 45 вовнутрь. Расслабляем, колени выводим вперед, таз под себя. Расслабляем вверх, руки в замок. Удобное положение примерно на уровень мочевого пузыря. И делаем такое движение. Мягко подбородком касаемся груди. Уходим вперед. Прогибаемся, смотрим вверх. Выводим таз назад теперь. И макушку назад. Они как бы на одной линии соединились. И исходное положение. Вниз ныряем, выдох. Вверх, вдох. Вниз таз подтянули, выдох. Вверх таз вытянули назад. Того у нас поясничный отдел очень хорошо задействуется. Растягивается поясница. То упражнение очень хорошо. У нас есть проблемы как с шейным отделом, так и в целом со всем позвоночником. От сидячего образа жизни старайтесь это упражнение делать каждый день. Ныряем вперед, выдох, в другую сторону. Касаемся подбородком груди, выходим вверх, таз увели назад, выдох. Вниз, таз под себя. У нас как волна рисует наш позвоночник волну. Очень хорошая техника для тех, кто хочет быть здоровым и не обращаться к докторам. Но в первую очередь, конечно, это профилактика. Если у вас уже есть серьезные заболевания, то, либо хронические заболевания, то нужно комплексно подходить к лечению. Вниз, выдох, вверх, вдох. И есть, медленно останавливаемся, послушаем. На ровных ногах закроем глаза. Как ощущения у вас? Что поменялось? Я вот прям почувствовал такую хорошую подвижность внизу. Очень хорошая техника. Всем рекомендую. Поэтому от души, доброго здоровья. До скорого. Пока-пока.